ночью такой шторм был, что, ну, короче, прям ужасный. И сильная молния и гремела. И Денчик так прямо, короче, у него как сердечный напад. И так тяжело дышал, вот так как мы когда от с ехали, вот с лас заехали, вот такая тяжело дыхание и... Короче, стыкался собачка. И я такая думаю, боже, я кто там в Украине. Ну, так я часто думаю об, об животных, когда вот оце... это когда вот там оце летит, все громыхает. <клес> Атаки, бомбы. Как это животные? Как там Саманта, интересно, дивиться Саманта это собачка. Мы гуляли разом. И она была очень восприимчива к, ну, к таким звукам. И когда вот это Новый год, петарды, боже, жалко было на ней дивиться. И хозяйка ее... Її... На вулицю не може вивезти, додому завести не може, десь щось стрельне і все, воно ховається. ну Собачка так сильно сприймюва. Денчик ще якось так, до часу, поки коло нього метрах в двох як я не побачила, стрельнула петарда. І він потім почав теж боятися. Ну Потім, ну, ну, потім пройшло. Він забувся, пам'ять коротка, він забувся. Они а же прям так сильно живут, но я бы вот страдают от этих звуков. Понятно, что люди тоже. Сейчас напишут. Но я, я за и за собачу кикицы не Ладно. короче, идем на учебу. И это ж хочу рассказать за прошлый урок. мы так вышли и это бегом поехали есть гамбургер. Я вижу, после учебы голодна. Это, это пол первого, ну, он заканчивается, и мы обои голодные. Мы бегом летим десь по жратушке, и потом вечером я не ем. кому ну, интересно, что там пишут, переживают. Ну, и, короче, хочу рассказать, это был урок, ну, блин, так быстро урок проходит с этим пацанчиком. Он десь делал ночные изменения. И вот это на уроках спав, спав. Він вообще ну, просто спит, тупо спит. Ну, прям натурально, вот так, просто в голову и спит. Потом он пошел, купил этот энергетики, так что с трошки проснулся. И там учительница опять нас рассадила. И, ну, опять мы вместе в команде. И надо было отвечать на вопросы. А он на них дивится, на эти вопросы. И он их не может непонятно прочитать. И он так кинул тут бумажку. Говорит, ну, типа, давайте, ну, просто, вольная тема. А он вообще голодный. И давай спрашивать, а что в Украине, короче, популярная еда? Ну, я же рассказываю борщ, что там. Да. А он говорит, а ты когда-нибудь ела вот это вот, что мясо, и оно в желатине? А я тик, зварила сварила холодец, на холодильнике холодец. И видео свеженькое, где я это снимала, открывала лоточки. Я говорю, подожди секунду. Открываю ему телефон, показываю. Ты вот это имеешь в виду, он, вот он да, Б, Б. Да, ты шо это что это Я говорю, конечно. Это говорю праздничная. А блин, ББ, а еще девочка, ну А еще девочка была, ну тоже ну, в команде было три человека. Я еще эта девочка и этот мальчик. И я же ей показала, она тоже Б, Б, Б. Вы вообще не понимаете, они говорят, подожди, сейчас мы тебе покажем наше блюдо. Вин с Колумбии, колумб... Колумбия. Ой, блядь. ну, короче, латиносы, вон и обои латиносы. Вин показывает... Ой, Господи, Показывает мне суп, а в супе лежат эм, говяжьи желудки. Він, це стомак, це желудок. Я говорю, я бачу, я знаю, що це таке. Я собаки свої купляла це в Україні. Це вонь, я говорю, фішову, серйозно. Врю оте, от это вот Б. Оце Б. Он говорить: "Ти попробуй". ты просто не знаешь, как его готовить его надо там замочить в лимонном соке там что сейчас туда понапыхать и это супер-супер вкусно говорю, а где это можно попробовать? мне прям стало интересно винда вам не показывает на гугл-картах где рестораны ой, я тут вставлю картинку этого супа чтобы, ну, чтобы вы это, имели представление там кукурузка и что-то там еще плавает. но я вижу, что желудок, я знаю, как он выглядит Good morning. <laughs> Hi. остановилась, потому что там была чуть-чуть аварийная ситуация, а трохи излякалася. Все за уцелом хлопца я рассказываю. Он сказал, что у него есть европейский паспорт, что шо... че дедушка, че... я не помню, короче, с Италии, с Калабрии. Вот. И ему 19 лет. И работает он какие-то ночные средства. У вас во а вторых очень пришел, и в же команде. Это Антонио. А партию, то Короче, ему 19 лет и работает, даже не знаю еще, мы спрашиваем, кем ты работаешь, а он хочет казать. Не, ну, явно не стриптизер. Что ты на балаках? Что на балаках? Короче, показал. Это два весельчака у нас в классе. 4 -4 -4 для меня самое эффективнейшее эффективнее любых курсов любых репетиторов это подкасты что такое подкаст это текст с переводом я набираю в угле монтирую видео побачила ошибку не в Гугле имела в виду, а в Ютубе, в самом Ютубе. Вот там прямо есть, вверху, если посмотреть, наверное, тут ставлю. Там есть музыка, там разная, история, путешествия, такие закладочки вверху. Я нажимаю на подкасты. Ютуб уже знает мои предпочтения. Он просто уже видит, что я чаще всего смотрю. Поэтому он мне предлагает именно английские, чтобы на английском. Ну, там, если бы я учила испанский, то мне по испански предлагали, да. И в чем, э, в чем суть? Человек читает английский язык. Какой-то текст на моем уровне. Вот для меня сейчас очень легко идет B1. B1, B2. Да, B1, B1, B2 сейчас хорошо мне идет. Читает текст на моем уровне. Я его что-то поняла, что-то не поняла, общий смысл поняла, но что-то слова новые не знаю. Потом человек читает, ой, а потом человек переводит этот текст короткими предложениями, короткими фразами. Сначала на английском, потом русский, украинский, богато сейчас русский или украинский перевод. И затем снова повторяет на английском два раза. И вот когда я с Денчиком гуляю, у меня наушники, и я вот это слушаю, ну, 40, сейчас лето жарко, там меньше, там 40, полчаса я гуляю, 50 минут. И я вот слушаю на фоне, я иду себе с Денчиком, и я просто слышу это текст с переводом, текст с переводом, текст с переводом. И я хочу, не хочу, у меня эти слова залаживаются в мою память автоматически. Я даже не хочу этого, они просто залаживаются. И я считаю, пока я не наберу словарный запас, грамматика до сраки дверцы, она не надо. Вот сейчас мне уже нужна грамматика. У меня уже есть какой-то словарный запас, и я уже не могу сложить словечки, правильно построить. Хотя я понимаю дуже хорошо. Вот, допустим, даже вот на прошлом уроке Учителька, значит, включила аудио, и там было шесть... Блядь, ты, Сейчас толкну, подождите. Там было шесть предложений. Ты должен был слушать их и записать, что сказали в тетрадочку на листочек. И потом учительница, значит, ты, ты выходи к доске, пиши шестое предложение, ты выходи до дошки, пиши третье предложение. И вот э, среди всех Опять же, три человека написали правильно. Это была я, этот Энтони и Самюэл. Все остальные ну, они... хотя за меня девочка, очень хорошо. А, я к чему? Что на слух я воспринимаю прекрасно. Если это мой уровень, конечно, если это будет там С2, то я уже такая, блин, о чем шутся, я уже не понимаю эти слова, потому что у того сложного словарного запаса, я уже не понимаю этот текст. А на своем уровне я понимаю. И вот эти подкасты, вот, ну, вот, пожалуйста, был результат, что я понимаю хорошо, в чем проблема, страдает правописание. Я только лишь слышу, а как написать это я ж. Если бы я слушала и смотрела, потому что там еще идет параллельно, ну написание. Если бы я это еще визуально смотрела на эти слова, то ну, оно больше было бы. Ну, мне вот это же, понимаете, иду себе с Денчика. Дэнчика разбудила воду, пьешь любая. Вот. И я очень вам рекомендую вот такие вот подкасты. попробуйте. Ну, конечно, у всех индивидуально, но мне вот эти подкасты для меня лучше любых курсов, лучше любых репетиторов. Понятно, какую-то грамматику, конечно, я получаю ну, на этих курсах. Ну, от них есть толк. Но опять же, я повторюсь, пока ты не нагребешься словарного запаса, грамматику слушать бесполезно. Вот. И вот еще хотела спросить, Ну, кто-то... Тоже ну, интересует этот вопрос. Кто-то знает, где еще такие подкасты? Боятся только на Ютубе. Я, я по-моему, уже все переслухала. Я сейчас уже слушаю без перевода. Просто чисто английская речь, американская. Английско-американский. Просто это речь и без перевода. Я понимаю, но мне не мешало какие-то новые словечки, чтобы кто-то объяснил. Ну, мені здається, я вже всі, всі подкасти переслухала, і така вже думаю, де б його ще щось знайти. Може, є якісь ресурси, хтось От тільки я роз... закінчила монолог, Денчик прийшов, спокійно сів. То храпить, то сурбає маленький. Ну, взагалі, думаю, відповіла. і дякую за питання.